Всех приветствую. Сегодня затрону такую очень щепетильную тему, как карбюратор. Проблема проблемная на этих мотоциклах – это карбюратор. Стоит здесь заводской PZ34. Он, во-первых, большой. Почитал форумы всякие, видосики тоже посмотрел. В идеале сюда ставить 30-32. Наверное, 32 будет вот самое идеальное. Я не мерил, конечно, впускное отверстие в цилиндре, сколько оно. Не в цилиндре, а в головке. Сказать не могу, но гуглил, хотел менять карб. По-моему, 32 по объему. Ну, соответственно, тоже у китайцев, Озон, Валберис, судя по их таблице. Что по факту, точно не скажу, это надо только экспериментировать. Здесь теория в редких случаях работает. Так и вот тема сегодняшняя пойдет про карбюратор и про теорию, которая не работает. После зимы, получается, после прошлого сезона я его разобрал. Давай делать, подготавливать к этому сезону, соответственно, поменял все прокладки, по-моему, я это рассказывал уже. Ну и пытался поднастроить. Все, кто сталкивался, знают, что снизу есть у него винт, скажем так, качества топлива, к которому не подлезешь вообще. Там, я не знаю, все молитвы перечитаешь, всех проклянешь, после этого только попытаешься настроить, и то ни хрена не получится. Конкретно с этой проблемой я и столкнулся. Ну, как бы иголку я переставлял вверх и вниз. Никакого результата не было. Я не знаю, по какой причине. Но после вот этих ковыряний я выехал на нем. Первый сезон, можно сказать. И заметил такую интересную штуковину. Он едет неплохо. Но когда держишь ручку газа в одном положении, он простреливал во впуск. То есть то, что у него с прямотоком стреляет в выпуск, это нормальная тема. Он, по-моему, и без прямотока стреляет. Потому что та банка у меня стояла стоковая, он тоже простреливал. А с прямотоком, конечно, долбит сильней. Но суть не в этом. Проблема заключается в том, что он стрелял во впуск. Ну и если так логически поразмышлять, посмотреть, почитать, то прострелы во впуск — это, скорее всего, много топлива. У него был плохой запуск еще. Чтобы завести, надо было подержать ручку газа, чтобы он поработал. И вот без разницы, заслонка открыта, закрыта. Вот, заслонка сломалась. Прикольно. Не открывается до конца. Надо было подержать газ, чтобы он маленько прогрелся, и тогда только на полузакрытой заслонке он начинал более-менее что-то там пытаться работать. А как бороться с этой проблемой, я долго пытался разобраться, и все говорили, что только замена карба поможет. Но нет. Я чисто случайно нашел решение этой проблемы. Довольно-таки простое. Сначала я хотел заказать жиклеры, поиграться, поменять холостого, поменять, главный топливный жиклер поменять. Думал, может, что-то со смесью, там неправильные жиклеры и все подобное. Но оказалось решение довольно-таки простым. Какой-то видос я увидел, по-моему, эндурика делали. Тоже были проблемы, но там прям он конкретно даже не набирал скорость, не разгазовывался. У меня просто была проблема, что едешь на ровном газу, и он нет-нет да чихнет. Ну, я как бы первое время внимания не обращал, но потом, когда это надоело, я полез в интернет. Так вот, увидел видос этот, там человек игрался с жиклерами, менял. Больше, меньше ставил.
Все не буду рассказывать, перейду сразу к сути своей проблемы. В общем, что я сделал? Я просто поднял иголочку на одно деление вверх. И все, чихать он перестал, стрелять он стал меньше, причем намного меньше. И заводиться он стал гораздо лучше. То есть вот он постоит дня 2-3, приходишь, заслонку прикрываешь маленько, и он заводится без всяких проблем и работает, стоит. И вот уже отталкиваясь от этого, можно было сразу продумать такую версию, что ему наоборот мало топлива, раз он заводится плохо. Ну и если и много, то же самое было бы, потому что я не помню на чем игрался с карбюратором, и там было конкретно много топлива, а не мало, и симптомы были одинаковые. Ну а здесь, получается, я ему добавил топлива, на холодную заслонку прикрываешь, и он нормально работает. То есть у него смесь стала нормальная, ему не надо добавлять газу, чтобы он работал, намного стабильнее стал. И, кстати, да, тот винт после поднятия иглы я не трогал, ничего больше не делал, просто поднял иголочку, добавил бензина и все. И ну, вот, катаюсь, я не знаю сколько, до недели 2 уже, наверное, после того, как это сделал. И проблем вообще не знаю. Он на холостых даже стал стабильнее работать. С тем учетом, что я когда-то там в прошлом году настроил вот этот винт качества. Настройки я его не трогал. Я намучился с ним много. Очень долго. Он мне просто вот так вот мозг сделал. Весь и полностью. Но в принципе-то, наверное, я и все рассказал по нему. Ну вот что с заслонкой. Сейчас сидел, игрался. Возможно, слетела пружинка. Там в первом видосе я показывал, что сделал. Ну, не знаю, почему такое случилось. Надо будет разбираться. Вот. Ну и в принципе все. Не все. Еще сейчас расскажу про краник. Ехал я вчера по трассе, и он начинал глохнуть. Вот просто ровный газ держу. Я не знаю, наверное, 5,5-6 тысяч. Я как бы ехал не быстро и по оборотам немного. И он начинал глохнуть. Я с понижением там поигрался с оборотами, и вроде как он просрался и поехал дальше. Мне все-таки кажется, что это краник. И в скором времени я его, скорее всего, поменяю. Потому что это не дело. Выехал куда-нибудь и едешь, трясешься, как бы не заглохнуть. Мне кажется, они сыпятся у всех по одной простой причине. У него же там мембрана стоит. Я его не разбирал, не знаю, но представляю, как он работает. Там стоит мембрана. Подключается, кто он? Шланчик. На впускной коллектор к этому кранику. Ну и от разрежения он, получается, создается вакуум, и он открывает подачу бензина. Почему они сыпятся? Я так предполагаю, что не закладывали ту прочность в этот краник, которая со временем теряется, и на больших оборотах он может пропускать. Ну, то есть мембрана повреждается. Или разрежение на 1000 на холостых, или на 7000. И сколько он так продюжит? Я думаю, там разрежение в разы больше, и мембрана это просто приходит в негодность. Она или пропускает где-то, или просто повреждается, но в нормальном диапазоне, в спокойном, она работает без проблем. Вот если я буду менять, я разберу его, попробую. Он даже, по-моему, неразборный. Ну ничего, у нас на этот случай есть болгарка. Поэтому не знаю когда, но я его поменяю на обычный краник. И тогда посмотрим, из чего же оно состоит. Но на этом все. Всем до скорого.